штате Миссисипи в США у американского питбультерьера родился зеленый щенок. Историей питомца делится телеканал Vlox. 3 ноября у питбулей Перла и Харли появился новый помет. Их владельцы не сразу заметили необычный окрас шерсти щенка. Лишь сравнив его с другими собаками, они поняли, что детеныш вовсе не белый. Тогда хозяева животных изучили аномалию и узнали, что щенки светлого окраса могут становиться зелеными, если контактируют с желчным пигментом биливердином в утробе матери. По мере взросления неестественный цвет пропадет, и животные будут выглядеть как обычно. Необычного питомца пара назвала Фионой в честь героини мультфильма «Шрек». Американцы планируют отдать щенка, его братьев и сестер, в добрые руки, поскольку уже воспитывают 4 собак.